В апреле, в начале апреля начато строительство нового национального центра травматологии. Как вы видите, в течение таких 2-3 месяца уже построен 4-й этаж. Как нам обещают, до конца года полностью завершаются все этажи, строительство всех этажей. В начале 2026 года начнется отделочная работа, и в конце года, как нам обещали, управделами администрации президента, как нам обещали, закончить полностью строительство нашего центра. Идея, инициатива и сама финансирование, все принадлежит нашему президенту. Он это все полностью взял на себя руку. Он полностью взял на себя руку и начал, можно сказать, реализовать данный проект. Эта больница, национальный центр, будет обслуживать полностью население всего нашего Кыргызстана абсолютно на бесплатной основе. То есть наши граждане. Круглосуточно, ежедневно всех экстренных травм, и включая ортопедических патологий детям и взрослым. Здесь будет ежедневно будет оперироваться 50 операций, будет проводиться ежедневно. В год примерно будем лечить 15 тысяч. И на самом 7-м этаже, на крыше, вот левой западной крыле, будет находиться вертолетная площадка. Вот. И санитарная авиация будет находиться именно в этой здании. Да? И будем доставлять наших пациентов с места происшествия, вот, где вот большие трассы на юг, на Иссык-Куль, на Рын, вот таких местах. В течение 2 часов будем доставлять пострадавших прямо на крышу. Оттуда на 7-м этаже будет находиться операционное отделение, а на 6-м этаже будет в операционной. Прям сразу заводим этих больных в операционную и будем спасать этих людей, оказывать медицинскую помощь как мы говорим, по мировому стандарту. Мы очень благодарны нашему президенту. Это действительно проект полностью. Автором этого проекта является наш президент. Я думаю, в конце 2026 году, в начале 2027 году наши граждане будут получать лечение в нашем центре по мировым стандартам. Причем при этом они будут абсолютно бесплатно обслуживаться. Вы сами знаете, что сейчас транспорт стало больше, раза 20 больше стало, чем в 80-х годах, 70-х годах, да? Вот. Рождение детей, инвалидов опорно-двигательным аппаратом тоже не уменьшается. У нас в Кыргызстане находится 28 тысяч детей в внутриутробном периоде, рождаются инвалидами опорно-двигательным аппаратом.
как-никак вот травматизм не уменьшается, я еще раз повторяю, поэтому надо построить вот такие больницы.